Неважно, холодно там или жарко. Кто куда, я на рыбалку. Беру катуху, приманки и палку. Кто куда, я на рыбалку. Неважно, холодно там или жарко. Кто куда, я на рыбалку. Необходимо, как автомобилю, заправка. Кто куда, я на рыбалку. Данная песня вряд ли интересна будет многим. Переключай, если второй куплет ждал от Лехи. Вроде о спорте она и вроде о природе. Если не против, давай посмотрим, что как происходит. Как бешено сердце стучит, трепет.